Здравствуйте! Сегодня в нашем лицее важный день, серьезное мероприятие «Колокола России», которое мы проводим уже в 4-й раз. «Колокола России» стал своеобразным брендом нашего лицея. Мы с радостью готовимся к этому дню и с удовольствием проводим все конкурсные и наградные мероприятия. В этом году наш фестиваль-конкурс немножко приобрел новое лицо. Во-первых, мы проводим его в 2 дня на 2 площадках. У нас в лицее проходят основные конкурсные мероприятия, а подведение итогов, награждения будет проходить в новом городском детско-юношеском центре. Кроме того, в этом году впервые нашим официальным партнером стал Волгоградский краеведческий музей. И мы очень рады тому, что у нас появился такой замечательный, очень важный и серьезный партнер, который помогает и во многом поддерживает наш фестиваль-конкурс. По-прежнему мы сотрудничаем и проводим совместные мероприятия с Волгоградской епархией. Ощущаем поддержку и важность этого нами задуманного дела, потому что Православная Церковь также находит, что наше мероприятие играет важную роль в воспитании подрастающего поколения. Сегодня в лицее, как я уже сказала, проводятся конкурсные мероприятия. Всего 7 секций, больше 150 участников представят свои работы, творческие, прикладного характера, изобразительного искусства. Кроме того, методические мероприятия представят учителя, стихи, много разных направлений, и каждый может проявить себя, проявить свои таланты в нашем фестивале-конкурсе. Одно из самых любимых, наверное, наших направлений – это представление семейных традиций и семейных ценностей в области православия. Мы очень рады, что на нашу инициативу откликнулись семьи учащихся различных школ города. Мы находим, что есть очень интересные и важные дела, которые можно организовать даже внутри своей семьи. Мы, все организаторы сегодняшнего конкурса фестиваля, искренне надеемся в успех нашего уже любимого мероприятия и желаем участникам конкурса новых творческих побед.
В этом году проходит 4-й фестиваль-конкурс духовно-нравственной культуры «Колокола России». И это очень хорошо и замечательно, что у нас на священно-волгоградской земле вот такая масштабная работа, в которой увлекаются очень большое количество образовательных учреждений, средних школ. Дети развивают свои таланты, свой внутренний потенциал в различных направлениях и в творчестве. Очень важно, что они в таком положительном соревновании себе вырабатывают не зависть и не какие-то негативные чувства, а стремление быть лучше, формируют требования к себе и вообще в этих конкурсных программах формируется их личность. Сегодня мы переживаем такое время, когда наша молодежь, наши дети, о которых мы говорим не как только о будущем, но как о настоящем, удаляются от нас, уходят в мир, который мы называем сейчас виртуальной реальностью, в мир различных гаджетов, современных IT-технологий, робототехники, инженерно-технических достижений. Дети перестают чувствовать и ощущать окружающий мир, слышать пение птиц, слышать запахи цветов, в конце концов слышать друг друга. И вот эти творческие конкурсы, они помогают настроить внутренний слух человека к окружающему миру, в том числе к внутреннему миру, к самому себе, что тоже очень немаловажно в нашей с вами жизни. И я рад, что в этом конкурсе участвуют и взрослые педагоги. Прекрасное название «Одна моя педагогическая победа». Конечно, мы понимаем, что у педагога не одна победа в жизни, их достаточно много, но вот он, наверное, описывает одну из самых своих ярких, запомнившихся побед. Действительно, мы находимся в состоянии постоянной борьбы за наших детей. И педагог, как никто другой, находясь на передовой линии, воюет за души, за умы подрастающего поколения. Поэтому слово «победа» здесь воспринимается многогранно. Педагог вырывает ребенка из лап того греха окружающего мира, тех соблазнов, которые в обилии он может видеть в окружающей среде и не всегда, к сожалению, имеет силы им противостоять. В этом совместном коллегиальном общении, когда ребенок, чтобы создать творение своих рук, своей души, своего ума и сердца, прибегает к каким-то дополнительным источникам. Он формируется внутренне, он совершенствуется. И главное, что вот эта тенденция получения информации в нем закрепляется. Ведь все мы знаем прекрасно, что современные технологии, интернет, даже телевизор, смартфон вырабатывают в человеке потребителя. Он пассивно воспринимает ту информацию, которая ему предлагается с экрана. А вот когда личность проявляет себя в любом творчестве, особенно когда это творчество тактильно, если ребенок берет в руки кисть, краску или карандаш, может быть, мулине, и плетет что-то из этих ниток прекрасные какие-то вещи, то, безусловно, здесь участвуют другие отделы мозга. Здесь подключается и интеллектуальная, и душевная, чувственная природа человека. То есть и личность участвует во всей своей полноте в этом творческом процессе. И я думаю, что это очень важный момент. В этом году участвовало 160 детей
в этом конкурсе. По сравнению с прошлыми годами можно отметить улучшение качества работ номинантов. И, конечно, мы верим, что с каждым годом их количество будет только увеличиваться, что внимание общества к их работам будет иметь более яркий акцент, и что, конечно, наши дети эти свои таланты, свое умение воплощать, творить будут дальше транслировать в своей жизни, не только за школьные парты, но и в будущей большой своей общечеловеческой жизни и служении обществу и своему Отечеству. Желаем нашим детям помощи Божией во всех их трудах и начинаниях.